maksimum. Ona właśnie do arytmetyki. Потом там есть вот эти 4 ножика. Вот. Кость, передал, опыта, элванщина. И тут еще нету, что есть пера. Ее тут нету, не знаю почему, но она есть. Так что вот. И вот такой, вот очень такой красивенький. А там ножка. Как раз я и иду. Клин. Вот ножка. Я говорю с Максимом, как я вам показал, и сейчас иду в босс. Она там. И как нет найти. Понятно. Понятно. И я был в Максиме, там есть кассы. Она звонится. А Максима звонится, там есть кассы нормальные, а есть кассы, которые ты сам покупаешь, ну, типа, наливаешь товар. Так вот, я сегодня первый раз пошел в эту кассу, и вот, можно, купил себе сонно незабываемо, вот что у меня, вот охрана, что ну. И если честно, там все просто. Ну, как я раз сказал, страшно, очень страшно, но все. И там написано, что типа, или у вас есть карточка, если да или нет. Да, нажимаешь, нет. Если да, то тогда потом проводишь эту карточку по платишь банковской карточкой, то там проводишь, и все. Это вообще как да. Короче, IGNALINA инициативность. Это не турментость и не показывает. Турментость, как я уже говорил, там рус, видоса. Видоса это по-польски «си» по-польски, а видоса говорю. Вот. А по радио уже более-менее. Турментость, конечно, что по радио и можно, и максима, и все время, и если, а там такого нет, там только один один. Все. Но, а действительно, там вообще сказка, там, не знаю. Если вы хотите, и хотели бы, что у нас есть действительно еще раз, и рассказывать там для вас, то, конечно, что я могу сделать это радио. Но вам нужно написать СМС на Facebook, на мессенджер или на Инстаграм, или в комментарии под этим видео. Все. Что да, я хочу, чтобы ты отснял такую. А сейчас я не могу смотреть аппликацию. Так что и все. Я сейчас нахожусь вот в таком месте. Я даже не знаю, что. Это называется видосе «Если». И вот там костёл. Вот, я сейчас... Ну, я вот и иду на костёл. Значит, что хочу сказать, как я расскажу, но есть, который я хочу. Я просто беру своего доброго помощника, это, что называется, навигатор, и валю. Ну, как мне туда не надо. Вот. Еще видите, что может чуть-чуть стараться чуть-чуть еще. Вот. А потом, как пойду дальше, то покажу вам несколько
Есть такого я нашел по идти, швырбан, опа. Вот это все. Такой, очень права, наверное, тут, о. Это, наверное, там, где семьи живут. Пустите меня, пожалуйста. Помогите. Кстати. Это. Возможно. Так, что? Не знаю, как сказать. Наверное, что назначение уже тут. Потому что мне тут сказал. Меня. Это похоронное бюро. О, какой. Наш костел, он тоже ничего, но мне нравится вот этот костел просто. Он небольшой, а средний. Между нашим, типа, пожарским костелом. Пожарье, он очень высокий, очень большой. Как, не знаю что. И очень большая эхо. Очень большая акустика. Вот. И поэтому я и говорю, что вот. И я говорю, что вот это палка. Это палка большая, но сам костел, он небольшой. Он небольшой вообще. Кстати, этим слышите? Кстати, раньше, как я смотрел, то тут было идти. Тут было идти центру. Но сейчас вижу, что не очень. Сейчас не знаю, что это было. Say lost about food. И я не был, на это несколько раз нужно посмотреться чуть-чуть. Как же без фотографий, он не скажется. А сегодня можно посмотреть. А что это мое все. Если честно, я сегодня отъехал, я думал себе, что когда я увидел Малину, а тут Малина, это литовцы тут живут. Ну и я так подумал, что типа вести влог буду на литовском. Но на сегодня не на литовского вообще. Ну, может и на литовского, но не очень сложно. Разговаривать по-литовски. А, кстати, хочу сказать, что тут Малина нету польской души, только литовская. Литовская душа. Все, даже воскресенье, и то нет польской, а хотя бы одной души. Все литовские. Тут все литовские? Да. Ну, ладно, если литовские души все, то значит понятно, тут нет. И если честно, то хочу услышать здесь православную церковь. Но я не знаю, где она находится, наверное, тут вообще нигде нет. А может здесь, но очень далеко, не знаю. Вот. Все.
простого этого. Короче, вот иду. И потом вон туда и налево. Сейчас поверну. Вот. Мне очень нравится IGNALINA. Я смотрел раньше, что типа на карте. Но я не написал, что типа как, ну, оно вообще выглядит. И вчера тоже смотрел туда сходить, интересно будет и так далее. Но, вот, я хочу сказать, что мне очень нравится то, что везде так много. Где находится вокзал, подземной, где то, например, что все вместе, типа, действительно, статус вокзала и автобусы статус вокзала. Да, нельзя, это для ума. Вот. Вот это такое. Вот это. Это улицы. Машина, именно это. О, здесь. Вау. Если вы видите. Я еще скажу вам, что я 17 уже научился. Не знаю, где-то научился снимать, но надо тренироваться. Я не профиль, не специалист, так что сори, такие моменты, то не можно просто. Еще, кстати, может, сильно видео, вон там что-то такое есть. Ага, не хочу уйти. Я просто была просто ночью, понятно. Потому что я... О, он фу. Вот. Я не могу... Так, я не могу увеличить. Вот. Я сейчас, может, я кричу на всю улицу, но... Лучше часть, чем... Вот. Кстати, вот тут парк. Вот это и... Вот. Там не было, а там полиция поехала. Смотрите, какая красота. Маленький парк. Можно сесть. Вот это вот. И фонтан есть. Вот это фонтан. Кстати, он что, выключен? Ё-моё. Я отшел сюда. Он выключен. Эх ты. Вот что тут. Лапки. Можно посидеть, а вот тут что такое? Я сам тоже не знаю. Потому что я первый раз. Что хотите? От меня. Это выглядит круто. Я подхожу ближе, потому что я не вижу. Наверное, что я видно. Красиво. Мерз. И нету. Видите? Так, район установили администрацию. Короче, я хотел показать. Именно установили, и это она вот. Она где-то там находится, там, где-то там, короче. Но ее нет. Там, она тут, в парке. Все. А тут что-то такое не знаю. Все. А там почта. Вон, видите?
О, от що не ось. Що здесь сяду. Посижу от зелёный. О, какие эти марахты. Рах это олька. Скамейка. Какие тут скамейки. Ого. Кстати, я хотел купить видосов, а видосов и значения нету, и носы. Что-то тут такое. Так. Я уже сижу на скамейке и смотрю на все это полностью. Я сегодня готовьтесь, я хочу вам рассказать одну самую важную вещь. Это то, что я вчера был высадливаться, как я говорил 100 раз, то, что я встретил высадливаться своего подписчика, но это не подписчик, а короче, этого человека, который не я подписался на него, а он на меня подписан на мой канал. Как это будет называться, сейчас не припомню. То я иду в парке, высадливался, а там парк очень большой. Я думаю, что там два парка, или один, потому что может один, но очень он большой, растянутый. Вот. Но я иду, так, в парке, и идет какой-то парень. Этот парень, может, 16-17 лет ему, и идет такой, и смотрит на меня. Но смотрит, окей. Но я тоже так на него посмотрел. Вот я перехожу его, и он переходит. И через пару секунд подбегает ко мне, подбегает и говорит: извиняюсь, привет. Я говорю: привет. А ты не этим раз урок? Я говорю: ну я. И такое у меня стало. А он сказал: я такой подписчик на твоем канале, ты очень хорошие видосы снимаешь. Ты молодец вообще. Что типа, ну, занялся этой такой работой. Я говорю: ты серьезно? Ты мой подписчик? Он говорит: да. Я тоже в шоке, что ты, ну, типа, веселимся. А я скажу: ну, я хотел посмотреть, что веселимость. Потому что, ну, он такой был рад, и я такой был рад, то он сказал: можно я фотографию твою сделаю? Я говорю: конечно. Ну, типа, скажите: конечно. Ну, короче, мы сфотографировались, жалко, что я не сделал фотографии с ним. Просто ложь. Но не спросил по языку, а Инстаграма не спросил этого. А может и есть он у меня друзья. Короче, не знаю. То потому что у меня друзей 2700. Я скоро должен все знать. Вот. А там я хочу сказать, что одно. Высадливайся, там все русские. Там все русские. Я ни одного человека не слышал по-литовски. Я как приехал высадливать поездом, зашел в этот магазин железный и сказал, типа, как я не хотел высадливать до самого центра, потому что там лес в лесу этот железнодорожный вокзал, и там в лесу, то я не знал, как доехать, а автобусы есть, на высадливать, чтобы ехать. Ну и вот, а она сказала: я не понимаю по-литовски. Я так: ну, он говорит: да. Ну и, короче, всё. Я начал по-русски говорить. Я хочу еще второй канал, может, завести по-литовски, завести. Не знаю, да. Вот. Если по-литовски, то там будет вообще жесть. Просто я, если честно, в шоке, что меня смотрят с высадливаться. Это так приятно, это так
Короче, классно. Вот, просто. IGNALINA инициативность недалеко. Вообще, IGNALINA инициативность от нет. Короче, потом осуществить у нас есть возможно. А IGNALINA это уже литовцы. Тут уже жители литовцы. Я говорил, что мша, польшеннику. Не польшеннику. Только литовцы, одна литовская мша. И российская литовцы. Ну, вот. Литовцы живут. А инициативность уже там русских. Вот это мне понравилось. Инициативность IGNALINA. Это просто классная именно. Короче, фотография, что у нас фотография есть? Фотография это тоже видоса. А IGNALINA инициативность тут максимум. Я уже дома, как видите, и я нахожусь возле максимум. Это максимум. Так что, кстати, я в этом блоге, наверное, второй или первый раз не зашел. Так что вот. Вот. И хочу я с вами попрощаться на этом моменте, потому что уже и так много я заснял. И все равно мало кто смотрит меня до конца. Ну, просто хочу попрощаться уже, чтобы закончить сегодня. Скажу про IGNALINA мне понравилось. Я думаю, что IGNALINA, она больше, чем понравилась, но я так подумал, что нет. IGNALINA там все вместе сложно, потому что понравие, оно по частям растительно, а IGNALINA, то она такая все вместе. Как, например, мне все вместе сделано, то и IGNALINA все вместе сделано, то светлее сделали, потому что темно, то это... Ну и, короче, инициативность он тоже, наверное, все вместе, но он очень большой. Инициативность это вообще красивый, очень-очень красивый город, и я же так говорил вам, если вы хотите, чтобы я показал вам инициативность, то не проблема, себе сдаю, покажу, разниму вам инициативность. Если что-то, конечно, захочет. Мое мнение про IGNALINA это супер. Скажу сначала, что это нормальный город, нормальная обстановка, атмосфера, можно сказать так. И... Короче, жить можно там. И я посмотрел, как ехал домой, посмотрел, сколько живет в IGNALINA, а сколько живет у нас в городе. То на данный момент не показано за 19 год. Показано только за 18 год. То в 18 году было тогда 5459 людей. IGNALINA то чуть-чуть меньше. IGNALINA будет на 18 год 5053. То, ну, гораздо меньше. На 400 с копейками людей меньше. Но они все равно почти, то почти, вот так рассеяли, потому что сейчас они, кстати, пришлось уже, конечно, использовать. Вот. Кстати, на моменте, нет, я не буду передавать, потому что нету людей, чтобы передавать нет. А кому я передавал, то может они не заслуживают, пара людей заслуживает, может нет, короче, всегда передавать предметы для уже не собираний. Напишите комментарий, пожалуйста, а то нет, нет. И если что-то напишет комментарий, а я не передам привет, так что все дам. Все, спасибо за мой просмотр. Подписывайтесь обязательно на мой канал. Уже у меня 166 людей подписчиков. Так что, ну, чуть-чуть рады. Я надеюсь,
по промовленому слову я люблю до 222 человека. 3 гонки. 222 человека. Сколько было при новом слову? А к новому слову уже осталось 4 месяца. 4,5 месяца. Через месяц опять в школу. Не было всегда. Это как есть. Реально как есть. Реально начинали с каникул. А уже... Я не знаю, что там происходит. Там. Или это там специальное меня вышивали, или что? А вот. Ставьте обязательно лайки. А не дизлайки. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои видео. И напишите какой-нибудь комментарий. Или что вы знаете, или хотя бы что-нибудь благоприятное. И хотел бы я вас попросить еще раз, чтобы или снимать видосик, ролики или нет. Потому что ролики малину я заснял, потому что я сам захотел показать видимость, как вы скажете, так и сделать. Ну а я сделаю на своем велосипеде. Так что, всем спасибо за просмотр еще раз, и всем до новых встреч в следующем влоге. А с вами был, как всегда, Влог. Всем пока.